Всем привет! Давайте знакомиться. По этой причине к обычным утренним процедурам у меня добавляется еще одна. Это процедура по замене мешка для стомы. Саму процедуру пропустим, об этом как-нибудь в следующий раз. Что? Время для рум-тура. Об этом давайте поговорим потом. Завтра блинчики, да? Но сегодня их нельзя, потому что едем на обследование. Сегодня очередное обследование. Сейчас сначала отвезем Алису в садик, детей в школу и поедем. Садимся в машину и едем обычным маршрутом. Сначала мы едем в детский сад, отвозим младшую. Пока! Ну, а потом доезжаем до школы и высаживаем старших. Все, пока. Больница, куда я еду, находится в центре Сеула и расположена рядом с Кремниевой долиной Азии, которая называется Пангё. Сам же район Бундан является вторым по популярности после района Ганнам. Именно здесь, в феврале этого года, мне успешно сделали операцию, и теперь я приезжаю сюда регулярно для того, чтобы пройти контрольное обследование. Дорога занимает от моего дома примерно 40 минут. В больнице удобный подъезд на автомобиле, поэтому паркуемся, проходим ковидный контроль и проходим. Подходим к лифтам и долго ждем. И это неудивительно, ведь больницу каждый день посещают тысячи пациентов, поэтому мы решили воспользоваться лестницей. Тем более, судя по надписям, это очень полезно для здоровья. Так, ну вот зашел я в кабинет. Здесь перед процедурой дают такую одежду переодеться. Сейчас переоденусь точнее и пойду. Так, вот здесь комната сна. Все досыпают после процедуры. Там процедура делается. Пока я готовлюсь к процедуре, давайте вам расскажу немного о больнице. Больница состоит из двух корпусов, главного и второго. Тут есть 26 отделений и 11 специализированных центров, 600 койко-мест и работает здесь 1500 сотрудников. Специализация больницы – это лечение 4 основных типов рака, высококвалифицированное проведение операций на сердце, а также высококвалифицированная диагностика и лечение ишемического инсульта. Больница была открыта 23 года назад. Здесь успешно работает 8 онкологических специализированных центров. Лучший медицинский персонал, оказывающий качественные медицинские услуги, делает все возможное, чтобы обеспечить комфортное и безопасное медицинское обслуживание для иностранных пациентов. Международный центр здесь был открыт как раз в 2014 году. Друзья, пока, в общем, вышел я из сигмоскопии, дошел до хирургии, прошло ровно, мне кажется, минут 5. И уже у хирурга были результаты моего анализа, моего обследования. Вот, и уже сразу он по этим анализам давал мне консультацию. Скорость вообще сумасшедшая. Сейчас, значит, сходил к хирургу, сказал, что динамика положительная, зажали практически все отверстия, осталось только одно. 3 месяца нужно подождать, через 3 месяца на МРТ, рентген, опять сигмоскопия, опять посещение хирурга. И возможно, что не понадобится хирургия, потому что надеется, что так все заживет и просто мне закроют стол. В общем, пока динамика положительная, так что, друзья, я очень рад.
профессор. Ну а здесь я проходил реабилитацию после операции. Из моего окна открывался шикарный вид на парк. А на 5-м этаже главного корпуса расположена терраса, где можно также прогуляться, представляя, что ты находишься в лесу. Вход в стационар осуществляется по отпечатку пальцев. Находясь здесь, я особо чувствовал заботу персонала, и мне в какой-то момент показалось, что я нахожусь не в больнице, а в какой-то гостинице. В общем, пока я сидел кофе пил, Вика уже сделала полезные вещи. Ну-ка расскажи, что ты делала. Этот год рождения мой, в этом году в Корее бесплатно можно пройти обследование на рак шейки матки. Вот, и поэтому сегодня мне повезло, сегодня меня внесли в реестр, и мне сделали бесплатно процедуру эту. Меня посадили в кресло. Очень тактично говорим. Извините, то, что сейчас будет немножко неприятно. Вот, расслабьтесь. В общем, посадили в кресло, закрыли. Вот я сижу, я вижу только вот так вот, а там здесь шторка. Я врача даже не вижу. Так прививку куда делают? Да не делают прививку, А что это делают? берут анализ на рак шейки матки. обследование, да? Да. Вот так вот закрыли, я вообще, никого не вижу, и она меня не видит, считает. Видите, только мои ноги. Вот, взяли там, и она говорит, все, типа, я спускаю кресло. Я думаю, блин, когда же начнется это больно, а оно только не началось. Может, тебе не сделали? Вообще. Так, друзья, видите? Так что Вот, береги бесплатно свое здоровье. сделали. Бесплатно. Это программа, да, государственная? Да, каждый следующий год, вот уже, по-моему, это 84-й год, какие-то там такие. То есть там каждый год разный Да. год рождения, да? Еще я хотел вам рассказать про международный отдел больницы Бунтанг Чесенг, который создает все условия для комфортного лечения, ориентированные на пациента. Сам отдел предоставляет индивидуальные услуги координатора, чтобы иностранные пациенты, такие как я, могли получить соответствующее лечение и с комфортом провести время в Корее. Международный отдел за свой 7-летний опыт наладил систему работы с иностранными пациентами, которые прилетают из Казахстана, России, Монголии, Китая, с Юго-Восточной Азии. Координаторы Международного медицинского центра не только предоставляют услуги переводчика, но и помогают пациентам и их семьям с комфортом сосредоточиться на лечении в Корее. Они находятся всегда рядом с пациентом со дня первого прибытия, всегда рядом на каждой консультации, обследовании, также оказывают помощь в необходимых для пациента вещах как в больнице, так и за ее пределами. Больница Бунтанг Чесенг располагает 3 гостевыми домами, где пациенты и их сопровождающие могут расслабиться во время пребывания в Корее на период лечения. Кроме того, в нескольких минутах ходьбы от больницы расположены универмаги, кафе, рестораны. В общем, пациенты могут не беспокоиться о комфортности района, потому что в легкой доступности есть все, что необходимо для спокойного пребывания. Кстати, станция метро также находится рядом, что облегчит передвижение, если оно понадобится.
Также международный отдел проводит видеоконференции, в рамках которых пациенты из разных стран получают консультации врачей и совместно принимают решения о необходимости проведения лечения в больнице Бундан Джисен. Вот такая краткая история об этой больнице, где мне спасли жизнь. Да, кстати, забыл сказать, что в международном отделе есть дерево с именем Виктория, куда пациенты прикрепляют благодарности, пожелания, а также обещания, что теперь уж точно будут по-настоящему жить.